Говорили о том, уже у многих фестивалей, начиная со второго фестиваля, международного фестиваля в Кишиневе, ты приезжал к нам, и вот уже в Москве ты у нас был дважды, и уже трижды в Калуге. Сергей Будалов, скрипач, поэт, лауреат международных конкурсов, замечательный мой друг и единомышленник. Я хотел поблагодарить фестиваль «Ксео Планет» памяти Дениса Феофентова, потому что он умудряется соединить совершенно разные жанры, и по краскам он становится все более и более цветным, цветастым, и душевно, духовно вбирающий в себя какие-то удивительные краски, которым на самом деле наполнена наша жизнь, наполнены наши творческие поиски. И вот огромное спасибо фестивалю за ту палитру, которую заложил Денис. И это тот базис, который нам дает колоссальный простор, творческий простор. Это пространство, это и есть космос. Спасибо Денису, спасибо фестивалю. И одно стихотворение, в котором я тоже соединил и просто свою бытовую жизнь, и одновременно и мечту о любви, и просто что-то, я считаю, тоже космическое, хотя стихотворение называется «Сельская родина». Люблю я вас, клубы печного дыма, терновник под окном, скосившийся забор. О, Родина, ты приютила сына, что любит дух икон, но в ком кипит задор. Я рвал в саду мать-мачехи листы для маминых чаев, клубнику мыл в тазу. Смородину я набирал в горсти, крыжовник ел с кустов, травой кормил козу. В краю любимом шелестят леса, река там холодна, течением быстра, а в поле постигаешь до конца, что нет в жизни дна, коль над тобой звезда. Люблю я тишину среди стройных сосен, люблю костер, луну и теплый круг друзей. Нас город превращает в папиросы, янтарную смолу души сберечь успей, не то сквозь фильтр, чиркнув зажигалкой, вберет тебя в затяг, в окурок превратит. Да ладно уж, ведь говорят, не каркой, все ж черпаю заряд не среди столичных плит, а там, где из колодца пьем мы воду, где долго снег лежит, грибы идут в сезон, и там я жду тебя себе в подмогу. О, Роза, где твой шип? Спугни мой долгий сон.